Всех витаю, дорогие мои друзья! Сейчас доброе утро. И я пришла сегодня одна, пришла закончить уже уборку. Но я думаю, что и сегодня тоже не получится убрать до конца. Вот осталось только... да, очень много всего. По вашим комментариям я поняла, что многие не понимают, что за квартира, какая квартира. Раньше ты нам показывала одни квартиры, а сейчас ремонт сделали в другой квартире. Поэтому я сегодня постараюсь объяснить, потому что сама не очень не могу понять, что у нас происходит. Почему? Потому что думаем одно, потом получается другое, потом все это перекручивается и получается третье, поэтому на сегодняшний день вот так. Значит, у нас 3 квартиры мы купили однокомнатные, кто, может быть, вообще первый раз смотрит это видео, вот, и думали объединять, закрывать коридор, и один общий коридор и 3 квартиры вместе. Каждому, так как мы живем, моя сестра Тамара, моя сестра Света, я и Азиз, мой сын, мы думали, что каждому по комнате и одну полностью квартиру мы хотели выделить на кухню и столовую. Самую большую комнату мы выбрали для кухни и столовой, потому что вы по моим видео, наверное, видите, у нас всегда много гостей, поэтому мы думали, что самую большую квартиру выделить под кухню и столовую. Мы решили, что одну квартиру, самую большую, мы выделяем моему сыну Азизу. А хотели рядом жить, но тоже получается как-то неудобно. 2 квартиры отдельно. Как мы будем все это, и кухня тогда мала. Я не знаю, сейчас мы думаем, может быть, даже мы продадим эти квартиры и купим какую-то одну квартиру, чтобы втроем жить. Мы привыкли жить так вместе, и поэтому даже не хочется отдельно жить. Может быть, участок купить, строиться. Я не знаю, мы еще не придумали, поэтому не надо ничего только придумывать, пожалуйста, потому что я вам рассказываю это как есть. Вот. Очень много, потому что мы думаем и так, и так, и так. И я ездила и смотрела смотрела комплексы тоже. Но как-то мне еще пока не по душе ни один из комплексов. Кроме как вот здесь мне нравится, но здесь вот видите, у нас как бы тоже нужна какая-то такая планировка, чтобы мы вместе. Поэтому мы сейчас в очень больших раздумьях и думаем, что нам делать. Поэтому вот так. Сейчас вам покажу, как мы планировали и как у нас получилось. И вчера я не показала эту квартиру, которую я сейчас. Еще про строителей. Дело в том, что строители, должно было еще у нас время быть, вот вы говорите, почему они за собой не убрали, почему вы сами все это домываете, почему они не доделали. Они делают все очень качественно, очень хорошо. Единственное, что надо было им уезжать, но мы просили делать, потому что очень был большой объем работы, потому что кроме наших этих 3 квартир, еще им нужно было делать у Олега ремонт. Поэтому работы был большой объем, и они уже не успевали заканчивать, потому что они уезжали, а мы уже просили их быстро-быстро закончить. Поэтому у нас так получилось, что мы уже сказали, ладно, мы все сами уберем. Единственное, конечно, уже у Азиза в квартире там получилось недостатки, но я думаю, что это как недоработки, да, будем говорить. Ну, я думаю, что исправят это все, и все будет отлично. Остальные квартиры, они делают все качественно, красиво, сейчас вот покажу вам, поэтому не говорите, что, поэтому не пишите, пожалуйста, комментарии, что строители плохие, что они там некачественно сделали. Здесь даже вина не их, а у нас была вина, потому что объем работы был большой, им нужно было уезжать, и они не успевали. Вот. И мы уже сами сказали, хорошо,
Остальное мы все доделаем. Вот сделайте, как бы сделать. Как сделайте? Да мы так уже их просили. А остальное уже потихонечку доделается. Ничего страшного. Там работы не так уж и много. Вот сейчас я вам покажу, как они сделали эти квартиры. Ну, вчера показывала, сегодня покажу эту уже квартиру. Чтобы вы уже все понимали окончательно, смотрите. Вот это коридор. Это самое первое мое видео о квартирах. Я показывала вам этот коридор и 3 квартиры. 1, 2, 3. Вот это одна из квартир. Сейчас здесь, видите, тоже я сейчас буду прибирать это все. Сейчас я встану против света, потому что вам кажется, наверное, что темно. На самом деле очень светлая квартира, потому что это восточная сторона. Очень светлая квартира. Такие кирпичики. Здесь вот мне надо убирать, здесь пол другой. То есть в каждой квартире мы цвет выбирали другой. Здесь вот я и кашка называю. Но надо мыть. Сейчас я буду это все убирать и мыть. Видите, здесь аккуратно. Вот швы, здесь нет. Как вчера я вам показывала. Щели там были, здесь нет. Видите, все здесь аккуратно. Так что здесь они делали хорошо и качественно. Здесь то же самое. Вот такая люстра здесь. Можно ее переворачивать сюда, в эту сторону, эту лампу туда. То есть, куда хотите, туда можно настроить лампы. Вот кухня, рабочая стенка. И вот на сегодняшний день выглядит так. Эти 2 стены у нас в таких кирпичиках на кухне. Это ванная комната. Сейчас вам покажу ванную комнату. Здесь тоже все качественно сделано. Туалет здесь навесной к стенке. Видите, здесь кнопочки. Здесь он висит над полом. Хорошо мыть полы можно под ним, не будет пачкаться. Вот, это ванна. Здесь даже можно тумбочку будет поставить. Двери. Здесь можно поставить такую полочку для одежды. С этой стороны можно угловой сделать шкафчик. Двери, вот мне нравятся двери, все такого цвета серенького, очень красивые. Так, здесь ламинат. Ламинат тоже серого цвета. Вот. И здесь ниша. Можно сделать шкаф-купе. И вот такой здесь ремонт. Здесь тоже выведен для кондиционера, люстра. И видите, освещение. Кроме люстры еще есть освещение. Здесь должен висеть телевизор. Стены все моющиеся обои. То есть можно мыть, если вдруг где-то что-то запачкалось. Вот радиаторы. Сейчас тоже нужно будет помыть. Окна сейчас помою. Вот и все. Вот такая комната. Видите, нигде ни щелей нет. Ничего нет. Здесь качественно все сделано. Вот. Мы просили, чтобы было много розеток, выключателей. Потому что сейчас такой век электроники. Надо много очень розеток. Видите, там в углу. Вот. На кухне то же самое. Здесь в коридоре я вам показывала 3. Тоже очень светло будет. Здесь отдельно, кстати, вот сейчас я включу. Угу. Кухня тоже, видите, вот здесь вот включается. Здесь восточная сторона, солнышко с утра. После обеда уже где-то часов до 10, до 11, дальше уже солнце уходит. Как раз вот что и нужно. Здесь вот розетки, видите, здесь тоже много розеток различных. Цвет. Я даже не могу вам передать, какой цвет. Даже не белый, а какой-то немножко молочный. Вот потолок белый, а стены молочный или бежевый, даже не знаю. Вот видите, вот здесь идет белый, а здесь вот такой вот контраст. Молочный цвет. Вот такая кухня здесь.
Вот меня спрашивают, а почему вы показывали одно, а показываете другое. Все то же самое. Это квартира. Мы думали, здесь Тамара и Света будет. Комната Светы, комната Тамары. Здесь дальше. Там должны были Азиз и я, а это должна была быть столовая и кухня. Не знаю, понятно ли я объяснила, но я надеюсь, что понятно. Ну все, приступаю к уборке. С самого утра занималась уборкой. И сейчас уже 2 часа дня. Я еле-еле промыла эти комнаты, оставшуюся комнату. Осталось только сделать уборку у Азиза в квартире, кухню и в коридоре прибрать. Ну, работы еще много, хочу вам сказать. Может, еще по несколько раз придется мыть. Но основную грязь я уже вымыла, отмыла. Вот. А сейчас мы с вами пойдем в гости к моему брату Валерии. Галина, Валера дома. Валера вам покажет квартиру, в которой они поселились. Это их двор, это детская площадка. Такие газончики вчера вам показывала. Ну, сейчас еще двор покажу полностью. Здесь, как и у Азиза во дворе, стоят контейнеры для стекла, для бумаги, для мусора отдельно. Вот. И здесь дорожка. Такая красивая. Скверик, будем говорить так, у них во дворе. Все цветет, скамеечки, дорожечки. Ну, так идешь к ним в гости. Вечером можно посидеть. Фонтан у них есть, вчера я вам показывала, когда были с Тамарой. Такой сквер. Ну, из окна тоже будет видно. Вам покажу. Сейчас вот поближе покажу пока. Озеленю здесь вот. Представьте, так посидеть красивенько, отдохнуть. Цветут кустики штамбовые. Приехали. Вот такой подъезд. Чистенький, новенький. Сейчас открывай. Свои. Привет. Да, пришли к тебе в гости со зрителями. Здравствуйте, телезрители. Телезрители. Ютуба. Вот моя квартира, которую мы с Галой приобрели. Да, еще устраиваются только. Да, только пока еще, конечно, рановато здесь. Еще мы только перевезли вещи свои. Да, сейчас с этой стороны покажу, пока светло. Двор уже показала я, Валера. Да, показала? Да. Хорошо перед домом, да? Все красиво, отдыхать, особенно вечером можно сидеть там на скамейке, раз, сел и отдыхай. Ну, слава Богу, вот теперь можно спокойно и жить, дожидаться своего конца. Здрасте, Валера, ерунду не говори, дожидаться конца. А что вы в подвал не унесете вот это все? Зачем? Пусть не мешает она, что. Ну как не мешает, что оно будет так вот ну, там таким. проживет, а здесь будет сухо, что. Угу. Вот сколько света, сколько лампочек. Ну, гости придут ночевать, мы же будем подвал. Ну так с подвала, конечно, тут недалеко же подвал. Ага, ну, здесь шкаф-купе. Давай, делай обзор своей квартиры. И в кладовке есть наши вещи тоже, я положил туда. Да? Давай, делай обзор своей квартиры. Ну а что делать? Вот эта комната. Да, сколько тут много света, я уже показала здесь. Да, молодец. Светло. Вот эта комната. Вот пока один такой диванчик купили. Ага. На двоих пока хватает. Диванчик, да. да. Еще купим один диван. Угу. Вот сват подарил ковер. Видите, какой хороший. Лене спасибо. Леня, да. С розой подарили. Ну, прислали нам. Ага. Молодцы, подарили. Хороший. Хоть босиком можно ходить. А здесь все по-каракалпакски, одеяло, да, по-пещешке. Я еще вот здесь столик маленький сделаю, как у нас там на Кусе было, да, земляки. Ну,
будем на полу сидеть, и я потом приедете покажу, как мы там на пути сидим. Это когда гости приходят или что. Ой, я вовремя пришла, Валера, Да, дождь такой начал. О, у вас здесь. Вчера только вот домофон установили. Ага, понятно. Так. Вот здесь вот туалет и ванна, душевая и туалет. Видите, тоже светло, все. Да. Ну, здесь, конечно, будет еще поменяем кое-что, добавим. Так что будет все интересно. Ну, вот здесь вот. Это кухня. Вот у сына был старый холодильник, мы брали. Ой, дай тоже так в эту сторону, потому вот что будет... брали старый холодильник, у него пользовались. Ага. Вот сейчас купили вот новый холодильник, большой. Да. Понятно. Вот. Газовая плита была вот старая, мы ее тоже брали, вот новую тоже купили недавно. Что ты тут варишь, кукурузу? Кукурузу вот 3 штуки, да. Захотелось, попросил Галу, она не купила. Уже, наверное, свалилась. Ну, кухню еще будете доделывать. Да, кухню будем. Да, главное, что есть здесь вот да. есть фартук есть. Да. Белый есть, тоже. Богу, да. Ну, а вот здесь вот маленький столик пока. Вот эти. Ну, это гарнитур такой, что говорит, но мы ее не поставили, потому что так нам удобно друг против друга сидеть. Еще надо стулья купить, и вообще пока еще на нашу пенсию так не расшикуешься, но стараемся будем. Уже свет. Да. Хорошо, хоть Гала работает, и мы можем что-то себе позволить. Ну, я ищу работу себе, может, тоже найду какую-нибудь. Ну, еще постараемся еще до осени найти работу и будем работать вместе с Галой. Ты же еще главную новость расскажи. Что ты уже пенсию получил. Ты же работал до пенсии. Говорю, конечно, ты не говоришь. Я в Каневе работал до пенсии. Вот в Каневе вышел на пенсию там, хорошо, у сестры. Сестра очень сильно помогла, Гала с Васей. Они очень сильно помогли. Вот без него мне вообще тяжело было бы. Вот они помогли. Меня как бы содержали, как говорится, пока я там был. Молодцы. Гала вот здесь была. Ну, короче, без сестер мне бы, конечно, было очень-очень тяжело. Слава Богу, спасибо им. Дай Бог им здоровья огромное. И всем, кто смотрит, мне очень я благодарен людям, которые волновались за меня. Спасибо им большое. Конечно, молодцы. Очень хороших людей, оказывается, очень много. Спасибо всем. Это большая поддержка была для меня, то, что все поддерживали. Да, расскажи, мы участки искали, дома искали. И тоже показывала, что как я искали. Все такие, немножко, конечно, могли бы, но просто уже мы... Галя очень уже хотела, возраст, Галя очень хотела, просто возраст не позволял, мог бы взять, может и... Да такой развалюхи за ту цену. Нет, был бы молодой, я бы мог бы, конечно, там и сделать. Ну, помоложе, как ранее. А сейчас уже, наверное, не потяну. Не смогу, наверное, уже так, как раньше работал. Потом еще же надо работать. Да, там надо и косить, и собаки. На одну собаки. пенсию не проживешь же. И далеко ехать от Киева все-таки. За ту сумму. За ту сумму, да. Если это, то там вряд ли работу найдешь, а здесь еще может быть, найдем какую-нибудь работу. Ну все показал. Теперь можешь. Покажу еще раз. Здесь свет у тебя свет горит. И здесь, вот могу сейчас и здесь. Продемонстрируй. Вот, смотрите, и здесь свет. Отдельно это здесь. Ага, вечером вы можете отдельно здесь включать, да? Отдельно включил, да, и смотрите. Отдельно эконом, там. Все эконом поставил. Все лампы эконом, чтобы меньше платить за энергию. Вот такие вот дела. Ну, конечно. Теперь этот холодильник надо выкинуть ее. Ну, куда-нибудь сплавить, как говорится, а то тоже место занимает. Нам с головой хватит. Да. Полы плитка здесь везде. В коридоре тоже плитка. Да, и теперь не будут соседи с Азизом. О, это хорошо. Племяша будет у меня быть помощником.
Да, а мы вот еще не знаем, будем мы рядом соседи или не будем. Сейчас думаем, то ли 2 квартиры оставить, то ли одну продать, то ли одну оставить, то ли вообще обе продать. Ну, думаем пока сейчас. Мы еще не знаем, мы еще в раздумьях, поэтому будем думать. Поэтому думаем, что пока что Азиз сосед у Валеры. Когда будет Галя выходная, он будет сюда бегать. Да. Ну, в основном у нас тоже днем приезжает. Так что раньше наша мечта сбылась. Мы всегда говорили, вот было бы хорошо, все рядом бы жили, и тогда можно было бы, смотришь, свет горит, и слава Богу, живы, здоровы все, и слава Богу. Если бы еще остальные тоже сюда поселились, было бы еще лучше. Дворик, тишина, дворик чистый. С Галой будем выходить, садиться, посидим на скамейке там. Если надо, если захотим, погулять можно, походить здесь. Ну, хорошо здесь. Как магазины. Нам с Галой нравится здесь. Магазины как? Магазин прям под нами. И 3 больших супермаркета есть. Это там дальше, да. Да, 3 больших супермаркета. Да, а здесь, прямо в нашем доме, и хозяйственный магазин есть, и продовольственный магазин есть. Так что здесь насчет этой проблемы нет. Маршрутки здесь часто. Маршрутки, маршрутки. Вообще, есть и дешевые, которые вот, конечно, здесь у них, а есть и такие подороже, но они часто ходят, через каждые 3 минуты, по-моему, прям до города. До метро. Так что, да, здесь проблем нету насчет этого. Ну, хорошо, молодцы. Продумано здесь, слава Богу, чуть-чуть. Ну, вот я еще хотел сказать, что вот между домами, между нашим и Азизовым домом, да, фонтан есть. Показывали вчера, да. Показывали, да, вы? Ага, да. Вечером цвет разный, да, у нее? Как музыкальный, как музыкальный, да. А музыки нет? Не знаю, не было, когда мы это... Только фонтан, цвет меняет, да? Только цвет, да, менялся. Ну, красиво, да, мне понравилось тоже. Ну, я говорю, продумано, молодцы, продумали, кто это делал. Спасибо им большое. Не уставали. И дальше строили. Дальше строили, да. Да. Еще хочу сказать, то, что здесь через дорогу сваха Роза живет у своей дочери. А дальше через 2 остановки туда Олежка, сын мой, живет, младший. Так что здесь все рядом. Это меня очень радует. Парк так, здесь у вас будет. Вот перед домом, вот здесь, сзади, вот перед домом здесь будет, это говорят, но я не знаю точно, вот это строители сказали, что парк будет какой-то большой. Ну, будет, покажу, приедете в гости, покажу. Ну все, вроде бы я все рассказал. Так что давайте, можете комментировать, как вам понравилась моя квартира, не понравилась. Главное нам. Ну, главное тебе понравилось. Да, главное нам понравилось. Да, и все. Гале тоже очень сильно понравилось, слава Богу. Ну, а то мы боялись, вдруг что-нибудь, шум какой-нибудь или еще что-нибудь. Нет, слава Богу, все как по заказу получилось. Ну да. Там, где вы первый раз покупали, там было намного меньше она. Намного меньше. Да, где первый раз мы хотели, которую продали, которую стояли в очереди. Который не сдавался, конечно, да. Не очень-то так. Ну, мне-то не очень-то было, и Гале тоже. Ну, продали, слава Богу, продали, и вот и купили вот эту квартиру. А это уже сданный дом, уже со всеми документами, да. Все, документы, все есть, слава Богу. И это, Гала, конечно, хотела бы частный дом, но у нас материально на это не потянули. Ну, посмотрим, поживем, увидим. Как да, может, дачу какой-то. Может, дачу какую-нибудь возьмем или еще что-нибудь. Да. Ну, вчера или палисадник для Гали. Вчера сват Леня вам продукты завез, да? Ой, Леня молодец, вообще привез. Столько продуктов, это нам на месяц хватит, если не пропадет. Молодец. Огород большой у Лени. Да. И что он тебе, картошку привез? Покажи. Картошку, вот. Здесь вот пока здесь. Да, все. У нас это полевые условия. Картошка, кабачки. Смотрите, сколько кабачков разных. Буряк, морковь. Морковь, буряк, ох и Леня. Ох, и вот эти чеснок. Короче, с голода мы никогда не умрем, потому что нам вот еще чеснок, смотрите. Да. Чеснок. Чеснок.
Вон мелкий лук, крупный лук. Леня хозяин. Он привез, да, с села привез. И нам даже передал, нам дома покажу уже я. Сейчас давай покажу отсюда, если будет видно. Покажу еще какой вид. Окна еще не помыли, да? Нет еще. Снаружи надо мыть. Ага. Да, вот сейчас покажу отсюда. Вот. Сидишь, пьешь чай и вот с таким видом. Ладно. Ты идешь к нам, нет? Нет, а что я там? Ну, давай это кукурузу покушать. Не хочу кукурузу. Кукурузу? Не, не хочу. Хочу, да, надо быстрее. Хотим с Азизом пойти сейчас. Еще я успею домой прийти. И с Азизом пойдем заказывать мебель уже. Да. Вот вчера, или поесть, ты меня это вчера я кукурузу хотел, а Гала попросила, она мне 3 штуки купила, вот я. А что, ты не обедал, что ли? Я только пришел, на работу шукал ходил. Ну что, нашел? Нет. Не нашел? Ты охрану хочет, Валера, да? Ты в охрану? Ой, а что ты тут, бульон варишь? Это бульон на вечер. Понятно. Ясненько. Сварилась уже кукуруза? Да. Если сварилась, то я поем одну штуку. А если нет, то я пойду уже. Что надо спешить. А здесь сказал, быстрее переходи. И пойдем заказывать. Еще раз покажу. Вот такой цвет серенький тоже. Красивенький. Полы везде. Вот так здесь еще будете делать. Да, здесь вот вешалки будут делать. Для обуви. Для обуви это... Шкафчики будут. Шкафчик или какую-нибудь такую сеточку. Ну, придумаем. А сюда будете угловой шкаф делать? Нет, угловой шкаф не будем делать. Будете делать? Здесь место гуляет. Ну, надо же, чтобы гуляла. Да, надо, говорить, чтобы гуляла. Валера чисто мусульманскую комнату хочет делать. Чисто мусульманскую делать. Ясно. Как, чтобы удобно было нам. Да когда ты приедешь к нам за досками, надо же, чтобы забрал уже. Какие доски? Ну, а из чего ты будешь стол делать? Ну, я приду завтра, наверное, послезавтра съезжу, да. Ну, завтра, наверное, поеду. Возьму доски. Ну, давай, приезжай. Приеду, буду делать. Может, там сделаю, а через Олежку потом пришлю. Ну, там инструментов нету, наверное. Ясно. Ну, все, будет тепло, тоже вот батарея большая. И толстые стены, поэтому здесь тепло и меньше уходит тепла. Здесь вот плитка на подоконнике. Хорошо, хорошо. Сейчас сколько градусов? 23, что ли, или 26. 26 градусов, Валер. Да. Ну все, если не очень... давай кукурузу что. Иди, давай, кушай свою кукурузу. Кукурузу и пошла. Вот такую вкуснятину Валера сварил. Вкуснятина. О, горячая. Конечно, горячая. Только сварил ее. Кукурузу уже по дороге доем. Все, Валер, пока, давай. Давай, до свидания. Пока, завтра приходи домой. Да, завтра. Скорее всего, завтра. Давай, кукурузу буду по дороге кушать. Вот здесь даже написано: только для пластика, стекла и металла. Только для макулатуры. Бумага, картон, газеты. Пришла качан выбросить. Посмотрите, холодильник стоит. И Валера сюда. Кстати, у Валеры холодильник рабочий тоже. Иду уже домой на маршрутку. И вот смотрите, вот Валера говорил, что здесь будет парк. Вот я думаю, что это будет бульвар какой-нибудь. Высадят деревья, как широкий такой газон. Посеет и высадит деревья. Привет!
О, приехали из Канева. Только что я от Валеры пришла. О, демонстрация. То гости к вам, да? Да. С Азизом должны были... Азиз подъехал сзади нас. Подъехал, да, потому что должны были мебель делать, и что-то он куда-то уехал. Что-то другое, видимо, заказывал. То я его жду, сижу. Ну, уже к зубному мне надо. Ну что, привет, красуня. Как дела? О, Азиз пришел. Азиз, привет. Где ты был? Что я тебя жду? Мы с тобой мебель должны были идти. Не, там вот здесь вот рядом Тамара пошла к зубному, потом я иду после нее. Но уже все, у меня нет времени. Ну все, бежи. Вот еще приехали. Привет. Тарас с Оксаной. О, сегодня у нас день встречи. Кто приехал? Да, вот Тамара. Тюньки. Бабушки зацеловали. Лампочки увидел, видишь, горящие. О, будем пить, да? Это из Одессы Катюша привезла. Катя, спасибо. С днем рождения, Катя. Як в мене манікюр. Ты хочешь сказать, оно подходит, можно пить, да? Точно. Да. Який у вас гарний манікюр. Да. Йой, з втірочкою. Да, это же... І моя морда. Да. Все, идемте на кухню, будем уже... Дуже красиво, так переливається гарно. Дуже классно. Как этот цвет называется? Коралл. Да, это коралловый у меня, да. Все, идемте на кухню. Вадик, давай.